Золотое молоко – это очень популярный напиток. Целебную силу этому напитку золотого цвета придает набор пряностей, каждая из которых обладает полезными свойствами, а вместе они превращаются в мощное снадобье. В Индии целебные свойства куркумы известны уже несколько тысячелетий. Традиционное учение аюрведа о поддержании здоровья рекомендует использовать эти пряности для лечения самых разных недугов. Кроме того, куркума в Индии считается символом процветания не случайно. Улучшает дыхание, снижает холестерин, ускоряет обмен веществ, повышает настроение. Закипятить молоко. Молоко лучше, конечно, натуральное, если есть. На 200 грамм молока нужна 1 чайная ложка куркумы, пол чайной ложки имбиря и добавляем черный перец, 1/4 часть чайной ложки. Ну и по вкусу можно добавить пол чайной ложки меда. Дайте этому напитку настояться 5-10 минут.